Итак, первый. Антон Геращенко. Здравствуй, Харьков! Харьков был, есть и будет Украина. И мы не позволим никому, разводить здесь сепаратизм, делать вид, что Харьков это не Украина. Вчера милиция наконец-то сработала так, как она должна работать, и будет так работать в дальнейшем. Всем заявлять про то, что Харьков это не Украина, они все будут получать по заслугам. И так будет дальше. Я люблю этот город, я люблю Харьков. И я хочу сказать, что рано или поздно мы сделаем все так, чтобы этот город был чист от всех бандитов и негодяев, которые здесь есть. Хотя это очень непросто. Они вступились за власть и держатся за нее всеми не усилиями. Вы видите этого телевизора. телевизору. Но мы все равно победим. Героям слава!